сильно, непременно приеду. Беда! У меня украли корону, которую я сегодня должен был передать дракону. Мне кажется, я знаю, кто это сделал. Приведите ко мне обезьяну. Уважаемая, я прошу вас вернуть то, что вам не принадлежит. Собственно, что? У меня ничего нет. Нет у меня ничего. У нас в Китае говорят, глаз видит правду, ухо слышит ложь. Как Новый год встретишь, так его и проведешь. Да, не хотелось бы, чтобы хитрость и обман стали главными в новом году. Верните корону, пока не поздно. Вас простят. Хорошо. Извините меня, друзья, так и быть. Признать и исправить свои ошибки никогда не поздно. Запомните это, а наступающий год по праву принадлежит дракону. Дорогие мои,